Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі. Програма Тема дня. І я, її ведуча Юлія Щепанова. З 10 по 17 травня цього року триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та репродуктивного здоров'я людини. Про мету та особливості цього заходу ми поговоримо сьогодні з головним лікарем Харківського обласного центру планування сім'ї та репродукції людини, кандидатом медичних наук Валерієм Резніковим. Вітаю вас, Валерій Олексійович. Добрий день. Отже. Что означает целом, сам термин планирование семьи? Планирование семьи ⁇ это комплекс мероприятий, необходимых для того, чтобы обеспечить каждой супружеской паре, каждому гражданину Украины здорового желанного ребенка, прежде всего профилактику нежелательной беременности и рождение здорового желанного ребенка в желаемое время. А коли з'явився цей взагалі термін? Тобто, це наскільки давно він у нас з'явився? Чи це можливо сучасне поняття? Планування сім'ї в мірі, в Європі существує дуже давно. В Україні звернули увагу на проблеми планування сім'ї в 90 ті -е роки прошлого століття. А, в 95-му році минулого століття наше правительство. А, выполнила программу, вернее, разработала программу планирования семьи, потому что на тот момент ситуация в планировании семьи была очень критичная. Вы помните, что в этот период 90-е годы очень высокий был уровень смертности, очень низкий был уровень рождаемости. Очень низкий уровень был репродуктивного здоровья, очень высокий уровень абортов был. И основным методом регулирования рождаемости в тот период был искусственный аборт. А искусственный аборт, как известно, причиняет очень много... Причин или проблем для репродуктивного здоровья женщины. Поэтому вот эта ситуация, она заставила наше правительство обратить внимание вот на эти проблемы, разработать программу планирования семьи. И вот с 1995 -го года в Украине мы занимаемся вопросами планирования семьи. А какой стан планирования семьи на сегодня? Растут типа показники, показатели, или они падают Ну, конечно. Э, та ситуация, которую я описал в вот 90-е годы это высокий уровень абортов, это низкий уровень рождаемости, это большое количество нежеланной беременности. Э, коренным образом сегодня изменилось. А если в 90-е годы э, количество абортов было ну, порядка 20-25 на 1 тысячу женщин фертильного возраста. То сегодня в Украине этот уровень составляет 8 абортов на 1 тысячу женщин фертильного возраста. То есть уровень абортов вот за это время, с 1995 -го года, уменьшился практически в три раза. И сегодня еще э, для... Такой страны, как Украина, которая стремится сегодня в Евросоюз, которая считается европейской страной, даже вот такой уровень считается высоким: восемь абортов на тысячу женщин фертильного возраста в Украине, тогда как в европейских странах не более пяти абортов на тысячу женщин фертильного возраста. Поэтому, конечно же, и сегодня еще, несмотря на то, что ситуация коренным образом изменилась, но и сегодня еще проблем в планировании семьи очень и очень много. Говорячи про е, ці травневі дні, про десь, з 10 по 17 травня відомо, що проходить всеукраїнський тиждень планування сім'ї та репродуктивного здоров'я людини. Е, все ж таки, що за заходи проходять саме на цьому тижні? Ну от і в чому виникла така потреба проведення цього тижня? Ну, неделя планирования семьи не впервые проводится в Украине. На протяжении многих лет в мае всегда проводится вот такая неделя планирования семьи. Вы знаете, что в мае и День матери отмечают, и День семьи отмечают. Ну и вот решили в мае проводить и неделю планирования семьи. Для чего это делается? Мы только что с вами сказали, что хотя и меньше проблем стало в планировании семьи, но тем не менее проблема еще существует. И для того, чтобы обратить внимание, на эти проблемы обратить внимание общественности, ознакомить наше население с возможностями, которые сегодня существуют в планировании семьи. И проводится вот такая неделя планирования семьи. К проведению этой недели Министерство здравоохранения Украины разработало такой всеукраинский план проведения этой недели. Департамент охраны здоровья Харьковской областной администрации разработал свои местные мероприятия для этой недели. Что это за мероприятие? Это и встречи с общественностью, это э, встречи с общественными организациями, которые очень много помогают нам в вопросах планирования семьи, это проведение круглых столов, это проведение семинаров, это проведение различных бесед, особенно со студентами. Вот мы на этой неделе практически в каждом вузе проводим вот такие встречи со студентами, где мы рассказываем о проблемах, которые существуют в планировании семьи, о том, что необходимо обращать внимание на планирование семьи о том, что каждая беременность должна быть запланированной, о том, что если женщина пока или супружеская пара пока не планирует беременность, то нельзя допустить, чтобы наступила нежеланная беременность и закончилась она абортом. Это Мы культурное выхование, можно сказать, такого ставления. Да, конечно, это воспитание репродуктивной культуры населения. Вот мы рассказываем и о тех методах, которые существуют сегодня для профилактики нежеланной беременности. То есть вот такие мероприятия, их очень много, они проводятся ежедневно. И благодаря вот э, этим встречам, беседам, круглым столам мы э, обращаем внимание и населения, и общественности на то, что существуют определенные проблемы, на пути решения этих проблем. И таким образом, и я считаю, что мы каким-то образом на один шаг... вже уходимо вперед від тих проблем, які маємо сьогодні в плануванні сім'ї, говорячи про тиждень, Всеукраїнське тиждень планування сім'ї, не можна не запитати вас, які ж на сьогодні ставить задачі центр планування сім'ї. Ну, сказать, что это только центр планирования ставит эти задачи нельзя, потому что э, и в Украине, и в Харьковской области существует целая служба или система планирования семьи. Это областной центр планирования семьи, который я представляю. И в каждой женской консультации города Харькова и в, женский, в женских консультациях э, районов Харьковской области имеются кабинеты планирования семьи. То есть доступность для населения очень высока. Каждый э, человек, каждый гражданин может обратиться сегодня либо в областной центр планирования семьи, либо в кабинет планирования семьи и решить свои проблемы. А задача у нас одна. Путей решения может быть много этих задач, но задача службы планирования семьи одна. Это сохранить репродуктивное здоровье. Усього населення Харківської області і загалом України конечно, конечно. зрозуміло. Тож, що як ви думаєте, як фахівець на сьогодні є основним чинником, так би сказати, не здоров'я репродуктивного як у жінок, так і у чоловіків? Ну, Дійсно, репродуктивне здоров'я на сьогоднішній день ще у нас оставляє жила кращого. сьогодні. Очень высокий уровень абортов. Я уже говорил о том, что уровень абортов снизился практически в три раза, вот начиная с 1995 -го года. Но тем не менее, я считаю, что довольно высокий уровень абортов. И э, одна из задач службы планирования семьи – это уменьшить количество абортов, потому что говоря о тех проблемах, которые э, мы имеем сегодня, о тех причинах, которые приводят к нарушению репродуктивного здоровья, прежде всего мы должны уменьшать количество абортов, потому что аборты э, очень неблагоприятно влияют на репродуктивное здоровье женщины. Аборт сам по себе несет целый ряд осложнений. Вот выполнение искусственного аборта несет в себе целый ряд осложнений. Это может быть и воспалительные заболевания, которые нередко бывают как осложнения после аборта. А воспалительные заболевания приводят к тому, что может образоваться спаечный, развиваться спаечный процесс в малом тазу, что приводит к непроходимости маточных труб и развивается бесплодие. Кроме воспалительных заболеваний, после аборта могут быть и гормональные нарушения, потому что как только наступила беременность в организме женщины, наступают определенные гормональные и эндокринные изменения в организме женщины. И эти изменения они запланированы в организме на 9 месяцев, на период вынашивания беременности. И когда беременность прерывается, скажем, в 6 недель или 8 недель беременности, это причиняет очень серьезный стресс вызывает очень серьезный стресс и для гормональной, и для эндокринной системы. И после искусственного аборта очень часто развиваются и гормональные, и эндокринные нарушения. Ну и, к счастью, очень редко сегодня бывает такое осложнение, как перфорация или э, травма матки. Но тем не менее, тоже э, могут быть вот такие осложнения после искусственного аборта. Сегодня, <коспалит> если и выполняется искусственный аборт, хотя мы стремимся к их уменьшению, я уже сказал об этом, то сегодня служба планирования семьи решает еще одну проблему. Э проблему выполнения безопасного аборта. То есть сегодня да, есть, целая, увазе, -то... есть целая программа, разработанная в Украине, э программа э выполнения безопасных абортов. Безопасный аборт считается тот аборт, который причиняет как можно меньше вреда для здоровья женщины. Вот мы говорили о том, что могут быть и гормональные изменения, и воспалительные заболевания, и травмы. И безопасный аборт – это тот, который несет меньше осложнений после его выполнения. То есть, если раньше Выполняли искусственные аборты в основном металлическими инструментами. Есть специальные инструменты металлические. Вот почему и было большое количество травм матки. То сегодня уже металлические инструменты практически не используются для выполнения э, искусственного аборта. Это специальные пластиковые инструменты, mm -hmm. которые, которые меньше, значительно меньше травмируют и матку, и родовые пути. Это медикаментозные аборты. То есть сегодня можно вообще не проводить выскабливание матки или удаление инструментами плодного яйца из полости матки. Можно с помощью определенных медикаментов э, прервать беременность. И, конечно же, это причиняет значительно меньше вреда женскому организму. Вот это и есть безопасный аборт. И, конечно же, если уже женщина э, решила прервать беременность, решилась на то, чтобы сделать искусственный аборт, она должна проконсультироваться с врачом-гинекологом и выяснить, где, как ей можно сделать вот такой безопасный аборт. А чи может это также быть шкодливым для ее здоровья, не как для будущей матери, а взагалі для ее жизни? Конечно. Прежде всего для ее здоровья, не только репродуктивного, для общего здоровья. Мы говорили о том, что определенные эндокринные, гормональные изменения происходят. Конечно же, вот эти изменения, они и вызывают нарушение здоровья женщины. А все же таки, говорячи мы про женок уже сказали, говорячи о человеке. Какие могут быть впливати которые влиять на их репродуктивный состояние здоровья? Ну, это мы сказали только об основных проблемах, которые вызывают нарушение репродуктивной функции у женщин. Но кроме этого и у женщин, и у мужчин нарушение репродуктивного здоровья приводит и злоупотребление алкоголем, и злоупотребление наркотиками, и даже употребление большого количества пива которая считается безалкогольным напитком, тоже может вызывать нарушение репродуктивного здоровья. Экология, которая сегодня окружает нас, тоже неблагоприятно влияет на репродуктивное здоровье нашего населения. Поэтому причин очень много. Пути решения этих причин, этих проблем, конечно же, существуют. Для этого и создана была служба планирования семьи. А у женок, кроме абортов, есть ли еще какие-то причины, которые могут так уж вплывать на их ее репродуктивное здоровье. Читается только Нет, аборт? мы что только что сказали, что так это, это и злоупотребление алкоголем, и злоупотребление курением, и наркотики, и экология. Это тоже все приводит к и нарушению репродуктивного здоровья. А, тоже, якое треба пройти в данном выпадку обследование дружнепари? А, ну, обследование проводится тогда, когда уже имеются определенные заболевания или определенные проблемы. Прежде всего мы говорим сегодня, и для этого и создана была служба планирования семьи, для того, чтобы предупредить нарушение репродуктивного здоровья. Для того, прежде всего, предупредить развитие нежеланной беременности, которая, как правило, заканчивается искусственным абортом. Если речь идет о беременности, то каждая беременность должна быть запланированной. То есть женщина должна быть готова к наступлению беременности и должна готовиться к наступлению беременности. То есть э, существует сегодня очень много методов, которые помогают женщине э, выносить беременность без определенных осложнений и без ущерба для развития плода. Но для этого женщина должна быть подготовлена. Это и употребление, употребление витаминов, и определенных микроэлементов, то есть подготовить общее состояние здоровья женщины к наступлению беременности. Потому что во время беременности женский организм уже будет обеспечивать две жизни, материнскую и ее ребеночка, внутриутродного ребеночка этой женщины. Поэтому, конечно же, и иммунная система, и эндокринная система, и обмен веществ должен быть на должном уровне, и для этого женщина должна быть подготовлена. Это так называемая преконцепционная подготовка, то есть подготовка женщины к наступлению беременности, к зачатию. К сожалению, это тоже одна из проблем службы планирования семьи, потому что ну, на сегодняшний день мы говорим о том, что очень низкий процент преконцепционной подготовки и в Украине, и в том числе и в Харьковской области. А что это за подготовка? Ну, вот мы уже сказали, прежде Це... всего это подготовка организма женщины. Угу. Второе это то, что э, при наличии определенных заболеваний, заболеваний сердца, заболеваний сосудов, заболеваний органов пищеварения, ну и других систем, женщина должна перед тем, как э, наступит у нее желанная беременность, она должна пройти профилактическое лечение, то курс есть ликования. курс лечения, угу. направленный на то, чтобы уменьшить э, опасные моменты вот этих заболеваний, потому что мы уже сказали, что беременность – повышенная нагрузка на женский организм. И если у женщины имеются определенные проблемы со здоровьем, то есть имеются проблемы, скажем, там, желудочно-кишечного тракта или других органов, то женщина должна пройти лечение, предварительное лечение вот этих заболеваний перед тем, как у нее наступит беременность. Доказано уже нашими учеными, что Более чем в два рази менше осложнений при беременності, якщо жінка прошла определенную подготовку к наступлению беременності. І все ж таки, якщо подружній парі поставили э, такий діагноз, як безпліття, що їм робити? Зрозуміло, що це, мабуть, паніка, мабуть, це шок. Як? Будто и чины это в такие ситуации. Да, вот мы с вами говорили о том, чем занимается и какие проблемы решает служба планирования семьи. Мы сказали, что первая задача или проблема ⁇ это сохранение репродуктивного здоровья. Мы говорили о тех причинах, которые приводят к нарушению репродуктивного здоровья. И как проявление вот этих нарушений репродуктивного здоровья может наступать бесплодие, невозможность женщины забеременеть. Это очень серьезная проблема. Это проблема не только медицинская, это проблема сегодня и социальная, потому что ну, в тех семьях, в которых развивается бесплодие, там, где не может женщина забеременеть, часто очень браки распадаются. Это, конечно, создает определенную социальную проблему в нашей стране. И, к сожалению, уровень бесплодия сегодня очень высокий. В Украине примерно каждая пятая супружеская пара страдает сегодня бесплодием. То есть огромное более миллиона женщин сегодня супружеских пар, вернее, страдают сегодня бесплодием. Я уже сказал, что это очень серьезная проблема медицинская, социальная проблема. И одной из причин наступления беременности это прежде всего вот нарушение репродуктивного здоровья, это высокий уровень абортов это прерывание первой беременности. Вот говорят о том, что нельзя делать первый аборт. Беременность эту лучше выносить. Да, действительно, после выполнения... Э... А если это первый аборт, або выкиды, как говорят, э, в такой ситуации это также влияет на подальшую репродуктивную э, деятельность организма человека? Конечно же. Я уже сказал о том, что э, аборт Особенно если первая беременность прерывается, он наносит очень серьезный ущерб репродуктивному здоровью этой женщины. И, конечно же, мы должны говорить о том, чтобы ни в коей мере беременности, особенно первая беременность, не прерывалась. И для того, чтобы беременность эта не прерывалась, женщина должна знать о том, что э, существуют определенные методы предохранения от нежеланной беременности. Этим тоже занимается служба планирования семьи. Сегодня мы можем каждой женщине, с учетом ее индивидуальных особенностей, можем подобрать тот или иной метод контрацепции. И, конечно же, контрацепция. Хотя многие считают, что, особенно гормональная контрацепция э, наносит определенный ущерб здоровью, но практически современные контрацептивы, и, в первую очередь гормональные контрацептивы, они практически никаких э, побочных эффектов у женщин а не вызывают. А какие могут побочные эффекты? Ну, если принимать, например, те самые гормональные Ну, первые контрацептивы гормональные, они содержали очень высокий уровень гормонов. И из-за такого высокого уровня гормонов иногда у женщины наступала прибавка массы тела, могли появиться определенные нарушения гормональные. И вот до сих пор еще трактует вот такое мнение, в стране, что после приема гормональных контрацептивов обязательно женщина прибавит в весе, то есть она будет толстая, она будет некрасивая, она будет волосатая. Но это все уже в прошлом. Современные гормональные контрацептивы, они содержат очень низкие дозы гормонов. Причем это те гормоны, которые в естественных условиях вырабатывают яичники для э, обеспечения вот этих всех репродуктивных процессов в организме. То есть это не какие-то э, неестественные гормоны, это женские половые гормоны, уровень очень низкий. Эти гормоны они препятствуют созреванию яйцеклетки в организме женщины и тем самым они препятствуют наступлению беременности. И если женщина не планирует беременность. Для того, чтобы не делать аборты, не нарушать репродуктивное здоровье, не создавать себе проблему развития бесплодия в последующем, конечно же, каждая нежеланная беременность должна быть предупреждена. То есть женщина должна воспользоваться определенными методами контрацепции. Какие ей подберет врач-акушер-гинеколог? Это и акушер-гинеколог женской консультации, это и специалисты службы планирования семьи, кабинета планирования семьи, центра планирования семьи. Но еще раз повторяю, каждая нежеланная беременность, она должна быть предупреждена. И такие возможности имеются сегодня? Скажи, пожалуйста, Валерий Алексеевич. Я так зрозуміла, що вашої служби також проходить профілактична робота. Що це саме за профілактична работа? ну, вот то, о чем мы сегодня говорим, это и есть профилактическая работа. Это профилактика нежеланной беременности, это профилактика нарушений репродуктивной функции. А для того, чтобы проводить такую профилактику, мы проводим ну, профилактическую очень... работу можно, например, назвать эти заходы, которые происходят вот на этом тижне также, так? Конечно. Конечно, это, тижня, вот и беседы, и круглые столы, и все то, что мы сегодня проводим, это направлено на то, чтобы обратить внимание нашего населения на проблемы, которые существуют сегодня в планировании семьи. И те возможности, которые может предоставить каждой женщине, каждой супружеской паре служба планирования семьи. І все ж таки, який механізм ми говорили сьогодні про е, діагноз безпліддя для подружньої пари, якщо е, їм було винесено цей мех... Вірніше, цей діагноз, е, що треба буде їм зробити? Яке обстеження для чоловіка і для жінки окремо? Ну, все індивідуально для кожної супружиської пари, звісно ж, е, нельзя сказати, що существує єдиний е, ну, механізм обслідування безплідних супружських пар. каждая супружеская пара, которая на протяжении года не может забеременеть, а считается бесплодной супружеская пара, у которой в течение года при регулярной половой жизни не наступает беременность. Вот тогда мы можем говорить о том, что в данной семье, в данной супружеской паре имеется бесплодие. И вот после этого супружеская пара должна обратиться к специалистам, должна обратиться к врачу, акушеру, гинекологу, который выяснит те проблемы, которые были, которые предшествовали развитию беременности, и назначит определенное обследование. Сегодня очень высоки возможности обследования и лечения бесплодия и в Украине, и в том числе и в Харьковской области. Мы сегодня очень широко используем современные методы диагностики, такие как ляпароскопия, гистероскопия при которых мы можем выяснить и целый ряд анатомических изменений. Вот мы говорили о том, что одной из причин бесплодия может быть воспалительный процесс, который приводит к образованию спаек в малом тазу. Сегодня, проведя ляпароскопию, можно определить, имеется ли вот такой спаечный процесс, а не только определить, есть он или нет. А с помощью ляпароскопии эти спайки удаляются, причем это происходит совершенно бескровно, с помощью лазера или диатермокоагулятора эти спайки разрушаются и восстанавливается проходимость маточных труб. Сегодня очень широко используются и методы гормонального обследования, то, что еще, скажем, там 15-20 лет назад было малодоступным. Мы сегодня, вот при нарушениях гормональных мы уже говорили о том, что. Э, нарушения гормональные могут быть причиной бесплодия, а в свою очередь гормональные нарушения развиваются у женщин после перенесенных абортов. Мы сегодня имеем возможность изучить гормональный статус женщины, и если имеются такие нарушения, такие изменения, то сегодня опять же таки мы имеем широкие возможности повлиять на гормональную функцию, восстановить гормональный статус женщины и обеспечить ей беременность кроме того сегодня очень широко используются современные технологии лечения бесплодия так называемые современные репродуктивные технологии сегодня очень широко используются то что в народе называется оплодотворение в пробирке так называемое экстракорпоральное оплодотворение и очень приятно что наше правительство, помогает женщинам забеременеть. и еще в 2004 году была разработана программа, которая определенным женщинам с определенными заболеваниями обеспечивает одну бесплатную попытку проведения эксокорпорального оплодотворения. Дякую, Валерію Олексійович, за цікаву розмову, за те, що сьогодні завітали до нас. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в програмі був головний лікар Харківського обласного центру планування сім'ї та репродукції людини, кандидат медичних наук Валерій Резніков і я її ведуча Юлія Шіпанова. Тож до нових зустрічей в ефірі.